Как самолет определяет высоту? С помощью высотомера. На высоте он получает информацию по давлению. Сам же высотомер тоже настроен на определенное давление. Уровень отсчета. Разница давления он уже показывает определенную высоту. То есть каждая разница соответствует определенная высота по стандартной атмосфере. Стандартная атмосфера — это среднее значение атмосферы, которые интегрированы в высотомер. Поэтому он показывает даже не высоту, а просто разницу давления в метрах, которую перевели по таблицам стандартной атмосферы.